Добрый день, Владислав. Здравствуйте. Поздравляю вас с титулом лучшего игрока прошедшего тура Кубка ФК «Универ». Прокомментируйте, пожалуйста, ваш матч последний с Верова. Серьезно, оно так и получилось. Очень тяжелая, напряженная игра с большим количеством моментов, как у нас, так и у них. Вот. Ну, в принципе, думаю, что равная была игра. Кому-то повезло больше, на этот раз нам. Мы забили один мяч больше, поэтому я... За счет чего, как, вы, как вы считаете, удалось переломить игру во втором тайме? Наверное, все-таки за счет нашего желания, все-таки нам эта победа была нужнее, потому что если бы мы не выиграли мы бы вылетали и оставались бы тогда в нижней части таблицы. Поэтому, наверное, за того, что мы хотели больше победить, и удачи нам улыбнулась. Никандар все-таки добыл, добыл место в первой пятерке команд. Были у вас опасения остаться в нижней половине турнирной таблицы? Ну, конечно, были, потому что перед последней игрой, даже перед двумя последними играми, сложилась такая ситуация, что равное количество очков у трех команд, и по дополнительным показателям мы уступали. Причем, что в предпоследнем туре мы играли с командой с нашим прямым конкурентом нам не удалось выиграть, мы пропустили решающий мяч за 20 секунд до конца, поэтому к последнему туру подошли не в лучшем положении, вот, и не все зависело от нас, приходилось выигрывать свою игру и надеяться на помощь с локомотива Ариана. Вот, свою игру мы выиграли, вот, и спасибо команде Ариана, она все-таки доиграла до конца турнира и подарила нам правильно. Вносились ли в кардинальные перемены в игру команды после ухода ряда игроков? Или же команда продолжает играть в своем стиле? Вносились изменения, потому что когда был у нас э, другой состав, у нас как-то тренировки были, и игра была поставлена чуть-чуть по-другому. Сейчас пришли немного новые люди, поэтому играем уже по возможности, по настроению, все как может, поэтому игра, конечно, изменилась. Сколько вы уже в составе команды и как в нее попали? Еще была такая команда Кронверк Синема, я начинал еще играть э, за Кронверк. Вот, потом был период, когда я перешел в другую команду. А вернули меня, получается, ну, почти два года назад, по настоянию президента нашего. Вот, и с того момента, получается, с 22-го кубка играю за Никарс. мы вот. ну, достаточно успешно, всегда боремся за первые места и дальше не можем Как сейчас у команды Никандер состо... обстоят дела на других турнирах? Ну, на данный момент мы играем еще на одном турнире, это на Металлист Лиге. Там тоже уже подходит череда решающих игр, подходит дело к плей-оффу. Ну, пока мы... Там тоже второй этап, команды разделились на две пятерки, вот. И сейчас мы играем в первой пятерке. Играем по настроению, по возможности, вот, а какой-то стабильности мы Следующий матч вам предстоит команда Эпицентр. До этого Никандарс провел с ним две абсолютно разные игры. Что можно сказать о предстоящий матч ну, центр одна из самых сильных команд наверное вторая наверное по силе команда будет нам очень тяжело вот мы будем стараться зацепиться вот их и набрать в этом спасибо